Все мы знаем, что в «Лебедином озере» две главные героини – Адетта, белый лебедь, и Адилия, черный лебедь. Однако это не совсем так. Давайте разберемся. Адетта – прекрасная принцесса, заколдованная волшебником Ротбартом. Каждый день Адетта обречена превращаться в лебедя, но каждую ночь она становится человеком. Адилия, напротив, никогда не была лебедем. Она дочь Ротбарта и злая колдунья. Только с помощью чар и магии Адилия становится похожей на Адетту. Напишите в комментариях, знали ли вы, что Адилия вообще никогда не была лебедем.